Всем привет! Вы на канале Димон Реакция, и сегодня будем снимать реакцию на Егора Крида. Это последнее видео про Егора Крида. Дальше мы будем снимать про Экстасиона и, скорее всего, про Элвана, Тифеста и так далее. Лил Морти, скорее всего, дальше. Сейчас будем снимать в этом видео реакцию на Егор Крид Невеста и Егор Крид Потрачу. Погнали! Пятницы по понедельник я с тобой. Бездельник и без денег, но зато я твой. Тебе я обещаю, это временно. Хочу, чтоб ты во мне была уверена. Твои родители меня не любят, болтают ерунду, мол, он тебя погубит. Все говорят плохой, но это временно. Хочу, чтоб от меня ты была беременна. Моя невеста, ты моя невеста. И если честно, мне с тобой так повезло. Моя невеста, ты моя невеста. Мне интересно, это наяву или сон. Моя невеста, ты моя невеста. И если честно, мне с тобой так повезло. Моя невеста, ты моя невеста. Мне интересно, с пятницы по понедельник ты за мной. Не надо мои чувства называть игрой. Ты с этим не шути, ведь я серьезно. Пойди скажи родным, пусть вытрут слезы. Ты в белом платье, ты фату надела. В глазах увидел, как ты этого хотела. И голова моя теперь потеряна. Хочу, чтоб от меня. Вот люблю такие клипы. Без мата, без пошлости. И самое главное, такую музыку от Егора Крида я не слушал никогда. Вот мы и послушали песню Егора Крида. Мне она понравилась. Ставлю ей саму песню за музыку 5 из 5. А клипу тоже 5 из 5. Погнали слушать следующую композицию Егора Крида «Потрачу». Вот, сейчас мы будем слушать композицию Егора Крида «Потрачу». Но перед тем, как включить запись опять, я подумал, а ведь сюда ведь можно еще впихнуть композицию Егора Крида «Будильник». Погнали слушать предпоследнюю песню Егора Крида, которую я знаю, разумеется.
улетел с тобой, не брав парашюта. Убрался стрелки на часах, не считая минуты. В этой малышке столько секса, меня без попутал. Меня так манит, как кусаешь мои губы грубо. Мы разливаем по бокалам самый лучший сорт. Ты мне пишешь смс, самый сладкий сон, самый сладкий дым. Ты так много дал, но мне нужна лишь ты. И я потрачу на тебя свой самый лучший день. Потрачу на тебя свой лучший. Потрачу все, чтобы тебя раздеть. Сегодня я хочу напиться. И я потрачу на тебя свой самый лучший день. И я потрачу на тебя свою лучшую ночь. Потрачу все, чтобы тебя раздеть. Сегодня я хочу напиться за твою любовь. И я потрачу на тебя свой самый лучший день. И я потрачу на тебя свою лучшую ночь. Потрачу все, чтобы тебя раздеть. Сегодня я хочу напиться за твою любовь. Тише, тише, ты все ближе, ближе. Люблю и ненавижу, я люблю и ненавижу. С тобой никого не слышу, никого не вижу. Наша любовь все выше, поцелуя ниже. Но ты перевернула пердон. Я тупо забыла обо всем. И мысли теперь обо одном. Но ты самый крепкий мой алкоголь. Выпиваю, запиваю тобой. И мы уезжаем домой. И я потрачу на тебя свой самый лучший день. И я потрачу на тебя свою лучшую ночь. Потрачу все, чтобы тебя раздеть. Сегодня я... Типичный Егор Крид. Хочу напиться за твою любовь. И я потрачу на тебя свой самый лучший день. И я потрачу на тебя свою лучшую ночь. Потрачу все, чтобы тебя раздеть. Сегодня я хочу напиться за твою любовь. И я потрачу на тебя свой самый лучший день. И я потрачу на тебя свою лучшую ночь. Потрачу все, чтобы тебя раздеть. Сегодня я хочу напиться за твою любовь. И я потрачу на тебя свой самый лучший день. И я потрачу на тебя свою лучшую ночь. Потрачу все, чтобы тебя раздеть. Сегодня я хочу напиться за твою любовь. Вот мы и послушали песню Егора Крида «Потрачу». Ставлю ей за песню 4 из 5 за пошлость. И клип тоже 4 из 5 за пошлость. Пошлите слушать последнюю композицию Егора Крида «Будильник». Следующая песня Егора Крида «Будильник». Погнали слушать. Мой будильник сходит с ума, когда я сплю. Ведь она не понимает, что я не люблю просыпаться рано утром. Для меня бывает трудно. Эти первые минуты просто беда. Так не хочется вставать, дай мне 5 минут. Тебя я крепко обниму, дела подождут. Нас с тобой не будет мучить мой мобильный на беззвучном. Недоступен пока. Открывай глаза, спящая красавица. Поцелуй меня, ведь нам это нравится. Победи моей, эта ночь останется. Очень жаль, что это был сон. Ты буди, пока крутишь бигуди. На работу приведи, зачем тебя
пойму. Ведь сегодня опоздать просто не могу. Чтоб не проспать, завожу ее снова и снова. Пускай весь мир подождет, мы останемся дома. Это про меня. Ставь лайк, кто заводит сразу несколько будильников с 6 до 7 утра. Открывай глаза, спящая красавица, поцелуй меня, ведь нам это нравится. В памяти моей эта ночь останется. Очень жаль, что это был сон. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на учебу к 9, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на учебу к 9, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на учебу к 9, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. Ты буди, буди, буди. Вот мы дослушали песню Егора Крида «Будильник». Она мне очень понравилась, несмотря на пошлость. Это вторая или третья по счету песня, которая мне нравится. Это Егора Крида. Ставлю ей 5 из 5 по музыке и 5 из 5 по клипу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Димон Реакция. Всем удачи, всем пока.